Всем привет, меня зовут Мила. Перед вашими глазами полный раскрой мужских летних тапочек. Войлочная подошва, на которой уже пришиты кожаные тормоза, чтобы тапочки не были скользкими. Далее стелька также из войлока, плюс 3 слоя джинса. И пришиты 2 полоски пластиковые. Я расскажу вам чуть-чуть позже, что это такое. Хочу привернути вашу увагу, як добре тримається устілка і не згинається. Це завдяки вот этим пластиковым полосочкам. И смотрите, как стелька из войлока, даже с нашитыми кожаными элементами, сгибается, и она мягкая. И в этом видео я вам дам 2 новых свои идеи в пошиве тапочек. Пожалуйста, оставайтесь на канале, и вы увидите еще одну очень интересную мою находку. Далее идет стелька джинсовая, на которую будут уже пришиваться пяточка и союзка. Выкройка в доступе только для спонсоров канала. Для этого вы нажимаете кнопку «Спонсировать» и читаете условия. У меня союзка чуть уже, потому что я ее делаю, обшивая тесьмой. Но выкройка у меня для того, чтобы ее выворачивать, и швы будут внутри. Ну и сама пяточка для тапочка, и плотно собранный синтепон в подушечку, чтобы пяточке было комфортно. И, конечно, 4 сантиметра шириной тесьма, которой нужно будет обшить края. Пластиковую ленту я взяла в магазине, в котором продают электронику. Ею упаковывают большие паки. Посмотрите на картинке, прочитайте, как это называется, и вы будете знать и понимать, что это такое. Далее идет обычная сборка тапочка, пришив пяточки, пришив союзки и обработка тесьмой краев. Для того, чтобы подошва была классная, плотная, 2-3 полосочек более чем достаточно. Уже 1 лето такие тапочки были в работе, и они прекрасно себя показали. Стирала я их вручную, не в машине. Но все-таки я побаивалась, что этот пластик может как-то лопнуть или рассыпаться при стирке в машине. Но я думаю, что с ним бы ничего не случилось, но перестраховалась. Обшивку можно выкроить по косой, но у меня просто по прямой выкроена. Когда пришиваю на машинке места скруглений, то просто замедляюсь и делаю это аккуратно, чтобы не допустить каких-то складочек. Вот и весь секрет. Далее отворачиваю обшивку и вручную прихватываю ее по периметру. Потом вставляю промежуточную стельку, которая по периметру на сантиметр меньше основной стельки. И также ее прихватываю вручную. Соединить эту стельку с основной нужно обязательно. Если этого не сделать, то после стирки, может быть даже во время эксплуатации, она может сжаться, деформироваться и тем самым сделать бугор. Но моя эта стелька на пластике, пришита, она по-любому не соберется. Но все-таки края у нее текстильные, они не продублированы ничем плотным, поэтому я ее пришиваю. Теперь пришло время наживить иголочками подошву. Делаю это противоположными сторонами. Крест-накрест, вверх-вниз, лево-право и так по диагонали, чтобы не перекосить подошву, и она пришилась ровно. Далее вооружаю свои пальцы доспехами,
Они нужны для того, чтобы мизинец и 4-й палец не порезать ниткой, когда я буду ее затягивать. А на 3-м пальце у меня металлический шлем наперсток. Беру капроновую обувную нить и пришиваю подошву. В местах, где иголка не поддается и ее нужно вытаскивать плоскогубцами, обратите внимание, плоскогубцы обмотаны у меня текстильной изолентой. Это мне подсказала одна из моих подписчиц. Я ей всегда благодарна за это. Спасибо большое еще раз. Я пришиваю подошву не обувным швом, а просто сметочным. Этого достаточно, нитка крепкая, она не перетирается и уходит хорошо вглубь ткани и как бы вжимается в нее. Поэтому при эксплуатации на нее никакой нагрузки нет от пола или от ваших ножек. После этого швом через край я уже закрепляю по периметру тапочек и завершаю свою работу. Подошва получается плотная, толстенькая, и на холодной плитке, если еще прохладные дни, ноги не замерзают. Тапочки получаются удобные, текстильные, хлопок 100%, без стрейча. Для здоровья именно это и нужно. Теперь хочу показать вам, что я для себя открыла, какую подошву я теперь делаю. Один раз я решила нашить остатки стропы. Это лента, которая применяется для пошива лямок, ручек, рюкзаков и сумок. Решила, что у нее сложное плетение и протираться она не будет быстро. Я не ошибалась. Я вам показываю тапочки, которые были уже в эксплуатации, и эта подошва протестирована 3 сезонами: осень, зима, весна. На канале пошив этих тапочек у меня есть, я оставлю вам ссылки в описании, они еще появятся в правом верхнем углу экрана, посмотрите. Также прикрепила фото для сравнения, какие они были новые, какие они уже поношенные, да, они уже ремонтированы. Где-то уже поменялась даже обработка швов, все это видно. И вот еще последние черные тапочки, это мои. Также я их протестировала, классная подошва. В общем, если есть остатки этой ленты, пришивайте. Сподіваюся, ви знайшли щось корисне в моєму відео. Дякую, що знайшли час на перегляд цього ролика. До побачення!